Понимали, что игра здесь будет практически за 6 очков, потому что видели, что, наверное, это один из самых важных матчей осенней части чемпионата. К сожалению, подошли мы к ней с кадровыми потерями. То есть у нас те игроки, которые в линии атаки, и Гриша Баранец и Артем Щедрый, к сожалению, до конца этого года выбыли они нам не помощники Артема вчера сделали операцию здесь в Киеве. поэтому мы немножко перестроили саму схему игры где-то в первом тайме я думаю что нам многое удалось забили два мяча вот во втором тайме конечно многое не получилось не совсем удачно вошли замены в игру вот и оболонь второй тайм в принципе перехватила инициативу и ну, уже сама жизнь заставляла их, конечно, во втором тайме. Им терять уже было нечего, поэтому преимущество во втором тайме у них было очевидно. Ну, я благодарен своим ребятам за то, что они дотерпели, за то, что они выдержали в этой сложной ситуации. Но, в принципе, добились результата положительного для себя. Двигаемся дальше. Ну, я думаю, игра болельщикам понравилась. Играли все-таки две команды, которые делили первое и второе место. Зирку могу поздравить с победой. Единственное немножко, конечно, нас огорчает такие судейства, как сегодня. Ну, в принципе, до этого были. Так, первый тайм мы, конечно, немножко проиграли. Хорошее стандартное исполнение пенальти, которого не было, я считаю. Мы посмотрели сейчас видео. Второй тайм мы Зирку, в принципе, переиграли. Они играли на контратаках, могли забить, сравнять, могли и пропустить. То есть, я думаю, для болельщиков футбол. Понравилось. В пользу случаем. Хочу зирки пожелать выйти в этом году. Команда действительно очень хорошая. Ну а так, если взять проблему судейства, вот я вот вы до этого много раз говорили, вот, принят закон сейчас, да, вот повелка о договорных матчах. Надо принять закон еще тот, кто дает деньги, если такие дают, тот, кто берет, поймать одного второго, посадить, блять их, я извиняюсь за выражение, куда-нибудь. Тогда перестанут давать, перестанут меня судить вот так вот бездарно, как последний раз. Просто судьи так обнаглели, уже совести нету, блин. Там точка есть, попадает в бороду человеку, ставит желтую точку, ставит. там точки не было. Ну это просто свинство какое-то с их стороны. Это уже надоедает. У нас и президент расстраивается, конечно расстроится, нас гонят, блин, здесь дома. А потом хотят, чтобы команды выходили в премьер-лигу, блин. Да с таким судейством никто выходить никуда не хочет. Что там еще хуже будет.